Всем привет, ребята! Ну что, ура-ура! Мы дождались новый альбом от Motionless in White. Я, если честно, ждала его очень сильно. Это одно из самых ожидаемых событий этого года для меня лично, именно музыкальных событий. И давайте, наверное, мы без лишних слов приступим к разбору, обзору, посмотрим на лирику, посмотрим на музыкальную составляющую, как парни экспериментировали. Ну и в конце сделаем выводы. Погнали с первой песни. Я бы не сказал, что это ирония или сарказм. Я хотел написать песню, которая в музыкальном и мелодическом плане выглядела бы так, будто мы помещаем вас в ту сцену в фильме прямо перед тем, как все подходит к концу и рушится. Камера трясется, все становится безумным. Лирика похожа на то, будто нас пригласили на вечеринку в честь конца света. Уже с первых секунд мы понимаем, что нас в альбоме ожидает такая кибертематика. И с этого фирменного Black я подскочила просто буквально сразу, не ожидала такого разрыва в самом начале. Мне показалось, что это тоже фит с Миком Гордоном, потому что он схожий инструментал писал для игры Doom Eternal. Но нет, ожидаемый фит мы услышим на десерт. Песня мне действительно понравилась, особенно после того, как я углубилась в лирику. Хоть Крис и говорит, что здесь нет высмеивания, мне показалось с первого взгляда, что ребята решили затронуть актуальные для человечества проблемы. Как будто бы Крис поет о том, что человечество как паразит уничтожает все, что видит вокруг, в том числе и себя. Многие понимают глобальные проблемы, но закрывают на них глаза. Мы действительно делаем все, чтобы приблизить конец света. Эта песня исходит из чувства растерянности и непонимания, как мне найти что-то живое в себе среди темноты. Временами я чувствовала себя мертвым внутри, потому что на самом деле у меня не было особой воли сделать что-либо, и я чувствовал себя безнадежно. Я пытался искать и цепляться за любой признак жизни внутри себя и вытеснить отрицательную сторону, которая брала верх. Невероятно красивый припев, классные синты. Это уже более похоже на то, что мы слышали в предыдущем альбоме. Жирные рифы, но при этом завораживающий мелодичный припев, даже немного речитатива присутствует. И действительно, в лирике мы видим, как Крис поет о том, что он борется с тьмой внутри себя, которая появляется снова и снова. Он решает бороться до конца и ни при каких обстоятельствах не сдаваться. Я думаю, что это любимый трек группы в альбоме, он определенно мой. Мы хотели создать культовую песню Motionless. Мы чувствуем, что у нас есть много хороших песен, но у нас пока нет той самой культовой. Это была попытка создать что-то такое, где вам покажется, что вы никогда не слышали ничего подобного и заклеймили как культовую песню Motionless. Песня вдохновлена Майклом Джексоном и Muse, которые, на наш взгляд, невероятно разные, но при этом очень схожи. Мы хотели сделать что-то похожее на присоединение Motionless к ним. Я даже не знаю, получилось ли у них создать эту культовую песню, которую они хотели, потому что у меня Motionless in White лично не ассоциируется с таким звучанием. Но влияние Майкла Джексона здесь определенно слышится. Тут даже в тексте есть отсылка к одной из его песен. Однако, если честно, больше Ice Nine Kills напомнили. Непривычное звучание для Motionless in White. Но учитывая то, что с ними работает Джастин Деблик, который также продюсирует Ice Nine Kills, неудивительно, что мы можем слышать сходство. Это трек «Компаньон к Werewolf». Оба они о разговоре между двумя частями меня. У меня есть нормальное, сострадательное я, с которым я обычно живу в повседневной жизни, но у меня есть и то, что я считаю действительно уродливой стороной себя, которая злая, со взрывной яростью. Эта сторона много раз разрушала мою жизнь, потому что она просто берет вверх, и я не могу ее контролировать. На моих терапевтических сеансах мы называем ее оборотнем, потому что это соответствует моей личности, большому фанату ужасов, Хэллоуина и всего такого. Итак, «Оборотень» и «Фарфор» — это по сути один и тот же трек, разделенный на две песни. Крис поет, что иногда он даже сам себя пугает. В отличие от песни «Werewolf», мы здесь уже слышим устоявшийся для Motionless in White звук. Красивый трек, припев прям за душу берет, особенно строчка God knows I tried. Останавливаться на этой песне я долго не буду, потому что у меня есть реакция, где я очень подробно описала и свои эмоции, и затронула немножко текст. Скажу одно, песня реально бомбичная, мне зашла она просто сразу, одна из самых тяжелых в альбоме.
Мне трудно отпустить вещи и не размышлять о негативных эмоциях, которые я испытываю по отношению к себе, которые очень сильно ухудшились во время пандемии. Через Masterpiece я прошу у себя и других прощения за весь ущерб, который я причинил в своей жизни, от отношений и дружбы до моих отношений с самим собой и моего собственного счастья и благополучия. На самом деле это просто открытое письмо, в котором говорится: «Можете ли вы меня простить? Можете ли вы пройти мимо этого и как мне самому пройти через это?» Песня является большой мольбой о прощении. Эта песня как будто бы Another Life 2.0, но, как по мне, она не сравнится с Another Life, но она по-своему прекрасна. Припев заел в моей голове сразу после первого прослушивания, и я, если честно, этой песне дала бы звание души альбома. Очень красивая и драматичная, с достойным брейкдауном. А когда еще и текст понимаешь, что вообще до слез. Masterpiece определенно мой любимчик в этом альбоме. А это трек-компаньон Sign of Life. Напоминает чем-то концепцию оборотень и фарфор, где два человека общаются друг с другом, но это две стороны самого себя. Это общая нить, которая существует между всеми личными для меня песнями. Все они написаны от одной моей стороны к другой. Речь идет об этих двух сторонах, сражающихся насмерть, пытающихся похоронить друг друга и захватить власть. Действительно сильный текст, где Крис показывает нам, как его две личности внутри общаются между собой, говорят друг другу, что одна не существовала бы без другой. Здесь выделяются достаточно интенсивные куплеты. Мы уже с вами послушали 7 треков из нового альбома Motionless in White, и у меня создается ощущение, что ребята захотели сделать его чуть тяжелее предыдущего, но получилось у них или нет, мы узнаем все-таки в конце. Песня похожа на Slaughterhouse, где больше затрагивается то, что происходит в мире. Припев посвящен людям, которые находятся на правильной стороне истории и хотят сделать мир лучше. Мы объединяемся, чтобы быть позитивными и сопротивляться тирании, с которой мы сталкиваемся. В этом и заключается суть песни. Куплеты здесь о людях, которые разрушают человечество своей корыстью, злобой и негативом. А припев противостоит куплетам и затрагивает людей, которые, несмотря на все трудности и ужасы, происходящих в мире, стараются быть лучше и делать все вокруг себя лучше. А вот и нотки Мэрилина Мэнсона. Я уже и забыла, кто являлся их основным вдохновителем, и они так хорошечно об этом напомнили. Хорошая песня, особенно мне импонирует посыл. Оригинальному треку Burned at the Both Ends в этом году исполняется 10 лет. Я не ждал годовщину или что-то в этом роде, но как только я начал задумываться о тексте этой песни, я почувствовал, что сейчас подходящее время для продолжения. Я чувствую, что оригинал был очень недооценен, у него похожее лирическое содержание на то, что я пытался сделать и в новой песне. Спустя 10 лет я все еще имею дело с тем же дерьмом. Итак, я хотел написать о том, как далеко я продвинулся или не продвинулся за 10 лет. Крис делится с нами своими переживаниями, которые мучают его даже спустя 10 лет. Ему жаль упущенное время. Также он говорит о том, что на сегодняшний день он понял, куда двигаться и для чего жить. Ему надоело думать и зацикливаться на боли, которые он причинял себе, пора идти дальше. Блин, ну вот умеет Крис писать красивые строчки, которые трогают мою душу. Люблю его за это. И за то, как он это все четко и интересно обыгрывает своим голосом. Мое ему уважение. Песня также отличный брейкдаун, и Крис здесь берет нетипичные для себя высокие ноты. Редко такое слышу в его исполнении. Это Broadcast from Beyond the Grave, песня, которую мы написали в 2019 году. Но это не продолжение, как Burned at the Both Ends 2, это сериал. Я подумал, что было бы очень здорово иметь повторяющиеся названия песни для всех альбомов, где каждый раз это был бы по сути уникальный эпизод. Я не помню, чтобы видел где-то подобное, поэтому хотел попробовать. Эта песня была написана нашим басистом Джастином Морроу. Это просто огромный средний палец людям, которые распространяют безумную ложь и дезинформацию, чтобы навредить реальности, в которой мы живем. Corpse Nation, нация трупов, это, конечно, сильное высказывание, ничего не скажешь. Действительно, в лирике мы видим высмеивание людей, которые считают, что все знают и распространяют свои лживые убеждения. Песня начинается как такая мрачная, колыбельная, и голос Линдси Скулкрафт прекрасно дополняет Криса.
Это мое любовное письмо вам, нашим фанатам, за все, что вы сделали для меня в течение нескольких психологически самых сложных лет, которые мне пришлось пережить. Временами, когда я чувствовал, что мой мир, как и мир вокруг нас, подходит к концу, я всегда думал, что могу обратиться за помощью к особым отношениям, которые мы создали вместе, и я не могу не отблагодарить вас за это. Помимо моего личного опыта, для меня было не менее радостно видеть, что перед лицом неутомимых сил, которые продолжают пытаться увековечить ненависть и негатив по отношению ко многим из нас, сосуществующих на этой планете, мы все объединились, чтобы противостоять и дать отпор, зная, что любовь и сострадание всегда победят. Мы — сопротивление. Я вас люблю. Спасибо. Честно, при первом прослушивании мне песня не зашла. Я дала ей еще шанс, но все еще как-то не добила она меня и не дожала. Возможно, мне нужно время. Но совсем как будто бы непривычное для Motionless in White звучание. Хотя инструментально и вокально очень интересная и разнообразная работа с крутыми синтами и рифами. Очень мило, что она посвящена фанатам, ребята никогда не забывают о своих слушателях. Я думаю, что это самая странная песня в альбоме. Мы собирали ее по кусочкам способами, которые просто не стыковались друг с другом, но потом каким-то образом чудесным гармонично совпадали. Это было похоже на панк-рок типа «давай, черт возьми, порвем их всех». Песня явно для того, чтобы завести толпу, потому что я уже вижу, как на концертах орут «Red, White, Boom». Короче, классная. Она действительно очень бодрая, хочется встать и танцевать. Калиб круто вписался, они прям слились с Крисом, все очень гармонично звучит. Он о людях, которые борются за правое дело, за наш мир и приносят жертвы, которые могут быть трудными, но на самом деле приносят глобальную пользу человечеству. А эта песня исходит от наблюдателя, гордящегося тем, что он является частью той группы людей, которые пишут про конец света, каким мы его знаем, чтобы затем создать лучший мир из пепла. Мик Гордон — один из наших любимых композиторов. Мы играем во все игры, для которых он пишет. И в итоге он превратил то, что я считал действительно хорошей песней, в великолепную песню. Так, самый ожидаемый трек с моим любимым Миком Гордоном. Если честно, мне кажется, что открывающий трек был намного больше приближен к тому, что делает Мик. Я думала, тут будет инструментальный бум, но нет. Мик не стал акцентировать внимание на своей работе, а просто дополнил вокал Криса, подобрал различные эффекты и закрепил песню. Но вау, к сожалению, я не сказала. А хотелось бы. Это получилась достойная песня, но без ожидаемого мной вау-эффекта. Однако для завершения альбома она прекрасно подошла, еще и с таким классным посылом. Создать что-то новое из пепла. Что ж, перейдем к выводам. Честно, этот альбом относится к тем, где нужно время для размышления, осмысления и для того, чтобы его по-настоящему полюбить, как по мне. Вам нужно погонять его пару раз, прислушаться к музыке, присмотреться к тексту. Лирика здесь очень сильная, поэтому я советую вам с каждой песней ознакомиться. Я думаю, вы не пожалеете. Треки раскроются для вас по-новому после того, как вы поймете, о чем они конкретно. Лично я после первого прослушивания немножко не поняла, но когда я писала обзор, я слушала каждую песню раз по 5 и смотрела в текст, проникалась все больше и поняла, что это действительно достойная работа. Ребятам захотелось немножко поэкспериментировать, сделать все в одной тематике, но при этом не отходить от собственного звучания. Мне кажется, они смогли создать эту апокалиптическую кибератмосферу. Затронули в лирике как и свои личные переживания, так и какие-то глобальные проблемы, и также не забыли о своих любимых фанатах. Скажу ли я, что этот альбом лучше предыдущего? Не знаю, лично для меня они очень разные. Да, в предыдущем альбоме тоже были своеобразные эксперименты, но здесь все-таки мы слышим немножко других Motionless in White, и нужно к этому привыкнуть. Но это 100% альбом, к которому я обязательно буду возвращаться. И вам советую дать ему еще один шанс, если вам вдруг с первого раза не зашло. Кстати, обложка у него тоже достойная, красивая, такая яркая, красочная. Идеально подходит под тематику и атмосферу. Ну что ж, и на этом все. Это все мои эмоции и впечатления, которые были от прослушивания нового альбома Motionless in White. Напишите внизу в комментариях, что вы думаете. Также напишите, какой трек ваш любимый. Я, например, для себя точно выделю Masterpiece. Он великолепный. Также подписывайтесь на мои соцсети. Для меня это сейчас очень важно. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк. И также у меня есть Boosty, где много дополнительного контента. Сейчас я буду там еще больше выкладывать. Так что, если хотите меня материально дополнительно поддержать, это прекрасный способ. Спасибо вам большое за просмотр и пока!